привет! Вы на канале Алина Лайф. Сегодня я буду снимать второй, короче говоря, и с моей двоюродной сестрой. Всем привет! Если что-то вот она делала не пранк, не будем делать в шкафу. В общем, сегодня будет вторая часть, короче говоря. И то есть я на этот раз буду снимать с ней. Я надеюсь, что вам это видео понравится. И вы не забудьте поставить лайк и подписаться, и нажать на колокольчик. Приятного просмотра. Сори. Было прекрасное утро. Я спала. И вдруг пришла мама. Доченька, вставай! На море едем. На море? Да, иди собирайся. Ура! Так, пойду собираться. Так, включи-ка я свет. Так, что бы мне одеть? Не одеть. Лучше купальник, конечно. Трусики и лифчик. Класс. Так, одела. Что-то еще хватает. Так, накидочку, правильно. Розовенькая. Так, одела. Все классно. Только что-то еще не хватает. Расчесаться и... Так, расчесаться. Так. И, конечно же, сделаю хвостик, а то я не буду же так плавать. Так, резиночка моя любимая. Так, сейчас делаю хвостик. Ну как вам? Я знаю, что нравится. Так. Что бы еще не хватает? Все сделала. О, очки! Как тебе без очков? Какая классная. Куда ты собираешься? На море? Какое еще море? Короче говоря, поехали на море. Ребят, вот такое вот видео получилось. Так что надеюсь, что вам она понравилась. Блин, как я ты. Господи, наклонись. И вы не забудьте поставить лайк, огромный лайк, жирный лайк. И не забудьте подписаться на канал, на колокольчик. Тоже на колокольчик нажать, да, чтобы не получать все новые видео. И, ребят, я стараюсь снимать каждое видео по 2 недели, неделю. Ну, в общем, я по вам буду скучать. И всем пока. Господи!